Да? да, да, мы собрали. Да, да, это, все, это, все, это, все, это. все правильно, любые старые, у мамы, папы, там, у папы, у бабушки. По-русски понимаете, да? Присяду. Ну хорошо. А то у нас самый лучший переводчик был. Что-то мы не поняли немного. Значит, смотрите. У нас расклад. Условие такое. Нам надо, мы собираем руку по 10 человек. Сейчас вот с разных из университета. Едем там. На аллее вот это где-то, и там вот, шерпок, где нашли людей. То есть мы по 10 групп разделим Потому что если все в одном месте, то э, мы переполним сот мобильного оператора, и оператор заблокирует наше, наше голосование. Поэтому по технологии мы должны быть по 10 человек в разных концах города. Mm -hmm. То есть если на панораме тут, э, то уже в районе километра тут никого не может быть, другой группа. Значит, 10 человек. У каждого должно быть по 5 телефонов люблю. У, на каждом телефоне, наверное, ваш э, какой-то действующий есть, да? Ну, остальные пустые. Четыре пустых телефона, а один действующий. То есть мы один действующий ваш пополняем, даем пополнение или Пилды к вам, или Четыре карточки. А, четыре выдаем. Четыре карточки выдаем, а на пятый просто пополнение пилды мы Поняли? Четыре новые карточки выдаем. Там лабас Пилды, Телемаксима ее уже четыре карточки, А на пятую, на вашу личную, ну, на ваш телефон, да, мы даем просто пополнение, отправить смс мне. Поняли? И на 4 карточки тоже пополнение даем. То есть вам надо в 10 часов где-то сидеть в одном месте. Ну, здесь, например. Просто здесь ну, надо отсюда вот на, на, на которого сейчас работает. Потому что у нас ребята были в панораме, не знаю где, в прошлый раз, с третьего барака, там, университет, То их в 11 попросили выйти. Надо уточнить. А из дома не можно? Можно ну, из дома, можно домой пойти. Смотрите, с вами, с вашей группой будет один наш для контроля, а. да? Потому что мы сплатим деньги за это и вкладываем в пополнение. Ну то есть я, например, с вами буду, мы да. пойдем на квартиру. Да. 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 То есть без разницы можно где-то на квартире. Главное, чтобы был телевизор, потому что мы будем смотреть да. Евровидение, То есть 26 участников выступают. После этого начинается голосование. Это будет где-то полдвенадцатого ночи, по нашим подсчетам. Полдвенадцатого, может в двенадцать. Поэтому если тут до одиннадцати, до двенадцати, это не очень подходит. Поняли? То есть может даже на квартире лучше. Вот мы сейчас э, в нашем отеле группу одну, одни тут в общежитии в бараке, одни там, другие в кафе, то есть распределяем. Подумайте, Сколько где он Сколько у нас групп? много, ну, ну, Где-то ну, 8-10 вот так. Вы одна из наших групп, то есть подумайте, где вам лучше. Есть, если вам есть лучше возможность оставаться. на квартире, то без проблем. Это Чтобы телевизор был, и вы смотрели прямую трансляцию. Просто вместе сядем, да. посмотрим, проголосуем. Или узнайте кафе, которое работает до 12 до часа. Ну, 12 тоже, так, на грани. Может, до часа надо. Да лучше, наверное, если есть возможность дома, то лучше, наверное, дома. Ну, может, да. Да, что просто да. здесь, действительно, если там какая-то, ну, может, чуть-чуть затянется, ага. И будем сидеть вот сидели два часа или полтора часа, и потом выгнали как-то. То есть, если есть возможность домой, пришли. Да. да, то есть э, порядок такой, в 10 нам надо быть возле телевизора. Ваша группа 10 человек, и кто-то один из нас. Я, он или там еще наши люди, кто-то один. для контроля. Э, мы выдаем карточки, подумаем, может и сейчас вам выдадим, но сейчас у вас нету 10, чтобы выдать карточки и пополнение, да? То есть вам надо активировать новые карточки, пополнить и пополнить свой телефон нашим пополнением. И сидим, смотрим телевизор, смотрим выступления, песни, ждем голосования. Где-то полдвенадцатого, 12, пол 12 голосования, 15 минут голосования. Нам надо отправить где-то от 5 до 10 смс каждого телефона. 20 можно. Можно 20. Можно 20, но это в редкий случай. Только да. телемаксима у нас будет 20. Это. 6. 20 уже оператор тоже будет подозрительно относиться Если перегруз уже да, будет. перегруз. То есть тут технология, мы же уже не раз делали это, с одной странно. Такая технология. Поэтому можно было смотреть, а можно было собрать 20 человек и зарядить их телефонами, там 10 телефонов и 20 смс. Но оператор заблокируется не будет результат. Поняли? Значит, номер, на который отправлять, будет на экране у вас. Да, это номер 1479. Текст да. смс 20. Да, текст смс 20. Это И э, надо... Смс стоит 2 литра. То есть, если 5 смс, то мы пополняем на 10 лит. Если 10 смс, на 20 лит. То есть, такой расчет. Сразу только мы закончили голосование, сразу э, по ведомости, ну, для нас, не для отчета. Мы собираем карточки все. Да, уже. карточки собрали, пополнение и сразу Да, мы, мы ну, будем смотреть по ваши телефоны, надо будет проверить, Более. чтобы Ребят вы спрашивают. отправили смс. Проверяем. Проверка это такая. Да. да. Достану деньги, наличку рассчитаюсь. Это уже после всего. Да, вот так достану, все. Это вот. настоящий день. Вот. Можно понюхать, <с пощупать. Могу литами рассчитаться. Настоящий? Мы, мы говорили, что евро. Да, евро, вот евро. Ну, по курсу нас ребята некоторые просили по курсу в литах, нам все равно. Просто тут, видите, большие, ну, разберемся на группу. Группа 10 человек по 20 евро, 200 евро. Между собой мы разберемся, да? И все. Ну, мы же э, обманывать не вы будем, мы У нас тем более, какая ситуация? У вас на квартире, если мы пойдем, кто-то же будет из нас. То есть я. То есть они же меня не бросят на квартире, чтобы... Если он деньги вам не даст, так же меня не будет. Правильно? Не, ну конечно. Тем более мы вложили уже много денег в эти пополнения карточки, ну, представьте, да? на 100 человек по 5 карточек, по, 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 пополнению по 10. Это большой Мы уже 1020 евро только сюда вложили. А вы говорили, что хорошая песня, Ну, просто... понятно, можно. Но это у нас группа поддержки, как бы... Так так все делают страны. Кто хочет выиграть, то они делают группу поддержки. Вот у нас в Латвии работает, в Эстонии наши люди. Мы все Прибалтику взяли. Понятно? Ага. Беларусь, а Дол... Беларусь. Как? Тоже Беларусь, тоже? Азербайджан. Мы... Азербайджан. Да, это за Азербайджан. Но... Голосу... Голосовать будем за Азербайджан? Украина работает у нас, Хорватия, Швейцария. Мы поотправляли где-то в 15 стран наших людей. И все голосовали для, для денег, как, как сказать, Ну, за деньги, да? конечно. Конечно, ну... за деньги все. У нас же полуфинал, вот, уже мы же вас а проводили, да, и ну... ребята вот В полуфинале мы брали три группы в... такие для тренировки, скажем так, и студенты. студенты а сейчас работали. нам надо 10 групп. И студенты те, которые работали на полуфинале, они сейчас уже с одной группы сделали две группы, по две сделали. Ну, то есть мы же людям деньги заплатили, да. как обещали, им понравилось, и они еще больше людей взяли. Но а главное, сколько? чтобы было 5 телефонов, можно самых простых, не надо там вот, как у, ну, у вас. Как да? у вас вот, есть да? Не надо там какие-то крутые там да. айпады, айфоны, да. Это. Да. ну, такие не надо, а просто таких самых любых. Одолжить там у друзей на два часа, у мамы, папы, да. Тут на вечер взять. И все. Ну что, я думаю, что отвезем девчонок обратно обратном пути, Да, заедем. сейчас мы... Смотрите, где вы будете? Чтобы мы вам передали карточки. В ближайший час-два. И подумайте, где вы собираетесь. Здесь час. Нет, квартира. По квартире. Голосовать где будем? Ну, мы про квартиру еще не договаривались. Мы думали, что здесь будет. Вот, ну, знаете, до, до, до... скольки до... тут они? Да, но это это уже другая часть команды, они до 9. Ну да, что они соберутся до Ага, то есть а, у вас 4 после еще 6. 6 надо, да? Ну, да, и вот здесь еще. То есть получается после 9 надо. Да, ну давайте мы тогда будем с вами больше общаться, вы хорошо по-русски, потому что я уже так. Стар... Я с вами только что общался, да? Потому что я уже не особо. Не алло. Просто да, уже у нас мало времени, нам надо сейчас поразводить карточки, чтобы активировали побыстрее. Потому что активировать перед самым голосованием тоже. Не очень можно могут заблокировать оператор то есть сейчас надо активировать нам и тогда ваш телефон есть да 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 а на этом на ежик смотрите давайте тогда где-то через ну, через час ну да где-то через час мы освободимся, мы надо... будем ехать в центр из тех далеких общежитий и тогда созвонимся, чтобы где вы будете. Или сюда, но желательно, чтобы на месте у вас Ну, да. чтобы квартиры узнали сразу. Мы тогда с вас, сразу вам и карточки привезем, и пополнение, и человека, который будет с вами находиться все время. Понял? Вот так. Можете, если не сложно, то еще когда соберетесь, на список написать. На простом листе бумаги напишите список. Там первый Вася, там Коля. Ну да, для, можно для, для, для имя, фамилия. Потому что я буду деньги давать, и меня спросят, кому я дал. это все, не потому, официально. неофициально? абсолютно. это, это просто для себя. Конечно. Для наших заказчиков оно, они официально тоже боятся, потому что чтобы не говорили, что мы нанимаем тут. Что если мы там какой-нибудь чай список попадем, что не. нет, Можете это... написать чужие фамилии. Чужую фамилию пишите нам все равно. А фамилия должна тоже... быть не фамилия. Ну, ну может, и чужую. Вася Пупкин там. Мы. Еще имя кому свое. Да, имя свое, фамилию чужую. Можно там какой-то... Нам э... просто для отчетности, чтобы считаться, что мы вам отдали. Потому деньги. что я плачу деньги, деньги, да? И потом буду все списки, чеки сдавать заказчику, кто меня нанял. И мне надо, чтобы ага, он видел, что люди получили. А есть... могу я спрашивать, сколько стоит выиграть Евровизию? Ну, сложно сказать. Я пока только отвечаю за Литву. А в целом, ну, наверное, много. Миллионы, это же политика. А можно сделать, чтобы Литва выиграла? Потому что вы голосовать не можете с Литвы. Вы из Литвы за Литву не можете голосовать. вам мы знаем. Что план сделать, чтобы Литва выиграла? Вам надо нанимать во все страны. В другие страны. Да, как вы. Выиграли. Вы известны, вы не можете голосовать за Литву, Так как да, мы не можем из Беларуси за Беларусь. А тебе, Да ты что мы там по поглазились? Да, ну что, тогда через час позвоним, <свечес> скажете, или сюда, или в другое место, мы приезжаем. Ладно, мы... ладно да, да,